Так, мы пилим оставшиеся 2 дерева. За деревней у реки рубят лес мужики и творят, что хотят, только щепки летят. Даже калитку не зацепил. Почти, да. Я сам буду прикрывать. Чтоб сюда упала, а не туда, на калитку. Бегай сам, елки-палки. Ой, Виталий, аккуратненько. Господи. Сейчас. Не дает попилить. Пила моя, значит, я пью, да? Так и было сразу. Творят, что хотят, только щепки летят. Щепки летят. Лес пилит. Эстафету передай. И пошел. Пилите. А вдруг? Я работаю на огороде. Если ничем больше, кроме как языка, не может, работаю языком. Дорвался. В общем, пошел у нас процесс. Сейчас теперь все это нужно будет разгребать. О, пошла, через забор. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой. В общем, пока там пилятся дрова, здесь перевозятся камни. Сейчас пойдем убирать дрова. Так, делов тут вот натворили, надо теперь все это разбирать. Тут пилится, там возится, носится мама с камнями. Батя на тракторе перевозит. Процесс идет, все трудится. Ой, веточки сжигаем. Все отвали и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер залунит, развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Виталик И если глядит, беда, с него ничего не и загорелось. если холода, Хотя вроде и не должно. Мы все порасчищали. Перегорела наша кучка. Все уже разбежались.